Привіт! Привіт-привіт! Ми знаходимось у чайному павільйоні Тясіцу. Тут ми зустрінемося з людиною, від якої залишить весь учбовий процес і не тільки. Поспілкуємось про шкільне життя, цікаві історії, майбутнє і сподіваємось про маленькі таємниці. Талановитий вчитель директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7 з багаторічним досвідом. Зустрічайте Анжеліка Леонідівна Колесник. Доброго дня. Доброго дня. Вітаємо. Практично все життя ви посвятили освітньому напрямку. Чому саме? Професія учителя дуже почетна і важлива. Нет ничего сложнее и труднее этой профессии. Вообще, я считаю, что это не профессия, а это стиль жизни. Потому что от учителя зависит многое. Учитель – это тот человек, который дает будущее нашим детям. Я работаю в школе уже больше 42 лет. Поэтому весь свой опыт, все свои силы, всю свою любовь я отдаю именно этой профессии. В детстве, кем вы мрели стать? Справдилось? Как это сегодня? Сказать, что я с самого детства мечтала быть учителем, я не могу. Действительно, учителем я задумалась только стать в старших классах. И именно благодаря учителю. У меня была великолепная учитель русского языка и литературы Ася Васильевна. Именно ее уроки, которые увлекали меня, уводили в мир героев, заставили меня читать очень много, полюбились мне. Именно она вдохновила меня на то, чтобы я в дальнейшем выбрала именно этот путь. Путь учителя. Я впевна, что вы любите читать. Какая ваша любимая книга? Мне как учителю литературы приходится очень много читать, но самая любимая книга это Булгаков «Мастер и Маргарита», потому что в каждом возрасте она прочитывается по-новому и воспринимается абсолютно по-новому. Какой предмет вы выкладываете в школе? В школе я преподаю русский язык и зарубежную литературу, но как директор школы приходится знать все предметы, поэтому вникаю во все предметы сразу. Какими, на вашу думку, рисами характера должны владеть настоящие учителя? Современный учитель – это человек, который должен обладать высокопрофессиональными качествами. Это человек, который прежде всего любит детей, последовательный человек, целенаправленный человек, человек, который не боится компьютеров, который не боится современной техники, человек, который носит в себе не только знания, а и способен передавать их своим ученикам. Я знаю, вы багато часу приділяєте роботи, але хоть хвилинка вільного часу у вас є. Расскажите про ваші захоплення. Вы знаете, только у ленивого человека нет времени. У меня времени хватает на все. У меня четверо внуков, которых я очень люблю и уделяю им в выходные немного времени. Я увлекаюсь вязанием, обвязываю своих внучек. С 1999 -го года я вожу машину, увлекаюсь вождением, поэтому каждый день я на колесах. А еще три раза в неделю я бываю в спортивном зале и таким образом поддерживаю свое здоровье. Сьогодні багато часу приділяють патріотизму. Як, на вашу думку, потрібно починати виховання патріотизму у дітей? Действительно, в наше нынешнее время очень много говорим и сейчас о патриотизме. Что такое же патриотизм? Патриотизм – это такое внутреннее чувство любви к своей родине, к своему дому, к своей земле. Нам никогда не стоит забывать, в каком мире мы живем, где наша родина, где наш дом. Надо беречь его. И какая бы ни была родина, это наша родина. Надо всегда помнить, мы сильные, нас не сломить, мы украинцы. Вот это все мы даем детям, воспитываем в них именно патриотов, которые должны защищать свою родину, которые должны любить свою, свой край и свой дом, своих родителей. Я уверена, будучи успешной людьми, вы планируете свое життя. Какие планы на будущее? Я как человек, который очень любит свою работу, свою школу, конечно же, я желаю, чтобы мои ученики выросли достойными, выросли умными, выросли честными и правдивыми людьми. Я очень рада, когда мои выпускники уже в нашу школу приводят своих детей. Вот этим я и горжусь. Поэтому Моя цель ⁇ вырастить хороших, добрых патриотов нашего государства, вырастить учеников, которые принесут пользу нашей Родине. Побожайтесь нашим нашими китики про свои успехи. Будьте трудолюбивыми, ведь трудолюбие ⁇ это удел сильных. Ставьте перед собой цели, воплощайте их в жизнь, идите смело, преодолевайте все свои трудности. Дякуємо вам за таке цікаве та відверте інтерв'ю. Ми бажаємо вам успіху, цікавих подій та гарного настрою. Дякуємо, до нових зустрічей. Спасибо вам. Я вам теж желаю здоров'я, удачі, успіхів вам і вашій передачі. Підписуйтесь на наш канал Міксбум. У нас ще багато цікавих інтерв'ю, сюрпризів та зустрічей. З нами весело та цікаво. Бувайте! Бувайте! Пока, пока.